Благодарю вас. Следующим выступает фонд «Правозащитная линия». Затем выступит делегация Чешской Республики. Добрый день, уважаемые дамы и господа. За прошедший год ситуация со свободой средств массовой информации и свободой слова в Таджикистане не претерпела никаких изменений в лучшую сторону, а наоборот только ухудшилась. Власти по-прежнему тотально ограничивают свободу выражения мнений средств массовой информации, а также контролируют практически все виды доступа к информации. В стране сохранилось постоянное давление со стороны правительства на деятельность журналистов, усилился контроль Государственного комитета национальной безопасности над деятельностью СМИ, а также установился контроль и надзор над интернет-активностью граждан страны. Как некоторые из вас уже знают, поведение представителей таджикских властей, которое было сегодня, еще раз показало, что власти используют насильственные методы и угрозы и давления, и даже применяют физические методы в решении своих насущных проблем, а также в так называемой проблеме со средствами массовой информации. Государственная служба связи Таджикистана под предлогом защиты национальной безопасности продолжает практику внесудебного блокирования доступа к веб-сайтам независимых средств массовой информации и социальным сетям. Судебная практика Таджикистана показывает, что обвинения в поддержке террористической деятельности применяются правоохранительными органами к инакомыслящим и неугодным властям гражданам. Под прикрытием борьбы с терроризмом и экстремизмом суд приговаривает к заключению пользователей социальных сетей за такие действия, как лайки и репосты постов оппозиционеров и оппозиционных движений. В мае 2018 года Алиджон Шарипов, житель Хатлонской области Таджикистана, получил 9,5 лет тюрьмы только за то, что поставил лайк и репост на интервью лидера партии Исламского возрождения Таджикистана. Суд Хатлонской области признал его виновным по уголовной статье «Публичные призывы к насильственному изменению конституционного строя с использованием средств массовой информации или сети». Human Rights Vision Foundation призывает правительство Таджикистана прекратить практику давления на независимые средства массовой информации и незамедлительно разрешить им возобновить свою работу, упростить регистрацию новых независимых СМИ, дать разрешение на создание независимых телевизионных каналов, положить конец практике произвольного блокирования доступа к новостным сайтам, социальным сетям и услугам мобильной связи и обеспечить жителям страны беспрепятственный доступ к альтернативной информации, предоставляемой независимым средствам массовой информации, и отменить правила, принятые в 2015 году, согласно которого только таджикское У вас кончается время. агентство «Хамар» имеет монополию на информацию в стране. Спасибо за внимание.